Здравствуйте, дорогие любители народного творчества, гармонии, баяна, лихой песни. Здравствуйте. И вот я ощутил себя сразу на заваленке, сельская заваленка. Вот два таких гармониста, маститых таких вот, крепких южноуральских гармонистов. Я бы сказал даже маститых, не просто маститых, мастодонта гармонии уральской. Давайте будем знакомы. Николай Андреянович Лепустин, город Златоуст. И Владимир Николаевич Лобачев, город Миас. Вот это люди, которые стояли у истоков южноуральской гармонии, когда братья Заволокины сделали вот это движение гармонное по всей России, а Виталий Абрамович Вольфович подхватил это движение, и вот с тех пор, где-то с 88-го года примерно, это вот самые ярые, такие самые первые гармонисты Южного Урала. Ну, Николай Андреянович, конечно, ну, давайте просто Николай, да? Конечно. Поскольку я тебя помню молодым, юным, как и я, впрочем, таким же был в тех годах, 88-й, 89-й. Тогда мы все начинали, мы все прибежали сюда, в Челябинск, к Виталию Абрамовичу Вольфовичу и подключились к движению гармонистов. Как ты себя помнишь, вот в те времена, с чего все это началось? Один пришел, с другом? Нет, я был на конкурсе в музыкальном училище, и там оказался Виталий Абрамович Вольфович, который я тогда не знал. Я там сыграл одну пьесу, ну, наигрыши. И он меня сразу после концерта выхватил и сразу же потащил на, если можно выразиться так, повел меня на запись на радио, эту пьесу, и дал ей название «Уральская проходочка». Николай, может быть, уральскую проходочку вот эту вот исполним? Давайте попробуем. Вот кто-то сказал, что гармония это очень простой, такой дешевый инструмент. А я вот точно скажу, вот, гармонь, это вот смотрите, вот сейчас прозвучало произведение, насколько
технически это широко, насколько это интересно. Возможности у гармошки такие очень широкие. Да это и гармонически, это очень необычно. Вот не каждый гармонист знает несколько тональностей у гармонии, потому что все-таки 25... Вот. Есть гармонисты, которые в 5 тональностях играют. А вот Коля. Пяти могут играть только где дополнительно. Ну Это там простая, два аккорда. Это там. простая гармония, вот обычная хромка. Где-то учился, Николай? Нет. Сам дошел? Я с 4 лет начал подбирать уже. Ага. И уже подбирал мелодию, потом начал играть. Геннадий Заволокин говорил всегда, у каждого гармониста есть своя кандибобера. Во. Потом Виталий Вольфович перехватил это и говорил, ну давай кандибоберу свою. У каждого своя. Да, как В консерватории так не говорят, в конечно. консерватории нет. Там же все по законам. А вот, кстати говоря, по Заволокину Геннадию Дмитриевичу, ведь у тебя были хорошие, интересные встречи с этим человеком. Вот, 2 слова, может, какие-то воспоминания, случай. Когда он приезжал в Златоуст, и как раз у Виталия Абрамовича вышли 2 книги про южноуральских гармонистов. Такой популяризации гармонии в России не было. Даже, может быть, у самого Заволокина. Он позже гораздо начал выпускать журнал, начал уже свои труды какие-то там. А у Виталия была, это, кажется, 4-я книга, 3-я, 4-я. И вот он открыл Заволокин. И там как раз фотографии тех участников, которые были в этой книге, живьем. Он поразился такому вот. Ну да, в Челябинской области серьезно подходили к гармонии. Очень серьезно. Спасибо Виталию Абрамовичу Спасибо, Вольфовичу. да. Он все это зафиксировал в своих книгах. Вот. Николай, ну мы знаем, что ты сейчас вот это дело продолжаешь, вот это дело гармонистов у себя в Златоусте, как бы ты их объединил, собрал в кучу, если можно так сказать, в концерты постоянно у вас проводятся. Вот об этом направлении расскажи свои. Ну, буквально после того, как здесь организовался центр областной, Виталий организовал, буквально через 2-3 года после того, как здесь начались постоянные концерты в ДКЖД, постоянные, то есть филармоническая работа. Через 2-3 года я в Златоусте начал проводить такую же работу. И первые зрители, когда приходило 50-70 человек, это было уже постепенно, это выросло в 2 больших зала. Ну, вот, а на сегодняшний день много у тебя исполнителей, вот, гармонистов, исполнителей, артистов? Вот в этой обойме у нас где-то около 40 коллективов и солистов. Исполнителей. Со Ну, всех. мы с Сергеем Николаевичем сами свидетели вот этих концертов, поскольку частенько И вы были участниками, участниками, да. да. Поэтому мы заметили всегда полные залы. Давай, Коль, сыграем что-нибудь, потому что мы вот как бы зрители хотят послушать вот, гармонь, твое исполнение. Ну, вот вы говорили о тональностях, да, действительно там. В обычном обиходе в гармонном существует 2 мажорные и 1 минорная, полная, скажем, тональность. Ну, я сейчас в 3 тональностях попробую сыграть нашу русскую барыню.
Николай, на одном из концертов в Златоусте, когда мы были, вот я помню, ты выходил со своим сыном, который как бы тоже взял гармошку, ну понятно, что он другой профессии, он занимается чем-то, но вот он начинает, и он старается, и у него это получается. Вот все-таки ты пытаешься родственников сына своего тоже увлечь этим делом? Я готовлю замену. Рано. Нет, я не в том смысле. Замена должна быть. Просто я могу заболеть. Элементарно. Просто заболел, а у меня концерт. 2 зала в 2 дворцах, проданы билеты. Ну, Кто он заменит? Он он зайдет? сейчас может выйти Он на спокойно сцену, выйдет, провести да. концерт, Потому где-то что взять гармонь. Он юрист, у него язык хорошо подвешен. А сейчас, когда он прикоснулся к этому, и он Нравится довольно, да, загорелся хорошо. Хотя 20 лет назад закончил музыкальную школу по классу баяна и забыл все. Сейчас возвратился к этому и с удовольствием выходит на сцену и чувствует вот это вот состояние, которое мы все испытываем. Дорогие друзья, ну, Владимир Лобачев заждался. Вообще, это удивительный человек. Я познакомился с ним, вы знаете, через инструментальную пьесу «Мишка». Это удивительная вещь, которую, значит, вот Володя играл. Я был удивлен, знаете, прежде всего, тем, что рабочий человек, никакого образования. Сантехник, 40 лет. Сантехник. Вот берет сантехник гармошку и такого Мишку играет, что стой, хоть падай. И вот вы сейчас убедитесь в том, что вот сидят 2 гармониста, оба хорошие гармонисты, достойные, но они настолько разные, они настолько по-разному играют. Владимир Николаевич, может, Мишку? Давай, Мишка. Эх, сейчас вот, наверное, любые жители города сказали бы, эх, нам бы такого сантехника веселого, да, с гармошкой. Да. Владимир Николаевич, в молодости выходил на улицу, и, Играл, и все девчата вот гуськом прямо следом. Я не играл на гармонии. До 90-го года я вообще не играл на гармонии. Я играл на гитаре, на аккордеоне, на баяне, на балалайке. А с гитарой выходили, ну там у нас в городе, некуда, просто туда-сюда. Я там иду, пою, со мной идут целые котлы, там идут, давай вот эту, давай вот эту. А как к гармонии-то пришел? Вот как ты до гармонии? Меня, значит, удивили Заволокины братья. Думаю, господи, да я тут, они, значит, вот это их. Как же? Мы Заволокины, ребята, мы нигде не пропадем. Ну, а если будет надо, на Луну пешком пойдем. Вот. Я так не умею, как они вот. Ага. Я Они играю при вас- по-своему. Они при вас сыграли Конечно, эту песню? да. Балалайчник. Саша, у него брат был отличный такой мужик. Он писал столько песен. Красивый. Писал, да, такие песни. Это здорово. И потом, значит, мы тоже так же вот, значит, так сидим. Я говорю, Геннадий Дмитриевич, а как у тебя родилась песня «В этой деревне огни не погашен»? Он говорит, слушай, Володь, я, говорит, ехал со съемок,
Так, лежу, говорит, в этом поезде, и рельсы, тук-тук, тук-тук. Я говорю, откуда взялось? Это, кажется, был романс под гитару. В этой деревне, и там огни, ну, там, под гитару. А я, говорит, так, говорит, лежу, тук-тук, тук-тук, в этой деревне. И вот вариант первый, я ее играю точно, как он играл. Значит, Вступление вот это ритмичное, да? да, значит, мы были в этом, в ДК ЖД, комната Иха, там еще одна, и я там один. Я слышу, в этой деревне, я тут уже раз сыграл, он так дверь открывает. Кто такой? Откуда ты? Я говорю, из мяса. Кто такой? Я говорю, сантехник. Ну и это. Откуда ты знаешь песню? Я говорю, а сейчас, говорю, я вот вашу песню услышал. Вот она как. Вот ее вариант первый, самый. Так. И там пошло. Да. Вот так вот. А сейчас он придумали. Там совсем не так. Я-то помню все. У меня вообще вот память вот на музыку. Володя, Мы Антону обязательно передадим. Это наш друг, тоже были с вечеркой Сын, недавно. Да, я видел их. Я смотрел по телевизору. Вот это первый вариант точности, как он играл. Заволокин. Вот так вот. Накажем строго-настрого. Играй вот так больше Да, не вот он первый вариант. Мы остановились на том, что вот тогда, когда Заволокин был, вы пришли все-таки к гармонии, взяли гармонь. Да, я пошел у своей жены, кое-как выпросил, 75 рублей в то время стоило. Это большие деньги были. Это был 90-й год. Да, это целая зарплата, наверное, Я пошел, была. значит, вот это, на ваш городке там у нас. Я говорю, слушай, говорю, есть нет гармонии? Да, говорит, пришли 5 штук. Какие? Тула 301. 302. Я ему купил пузырь, ему взял. Он меня туда на базу. И вот 5 штук. Я, значит, раз, а здесь что-то не нажимается, а там стоит такая... Да, там заслонка. Я пока скрывал. И вот из 5 я выбрал одну. 301. Отличная гармошка. Она звучала лучше этой. Ну это тоже вот голосистая гармошка. Да, ну я вот это сразу... Старенькая это, нет? Да, Сколько старая. ей? Она где-то 70-го года. О, Да, 70-го. Первые. под 50 Она шла скоро. как бы на экспорт. А потом ее туда в серийную. Да, первые были хорошие, но Вот. все равно Да. пальчики-то свои ручки приложил, настраивал бы. Да, месяц, вот, со своей женой, ой, там было столько шуму. Мы настраивали. Да, Да. ладно, тот шум уже Ну, терпит прошел. хоть, терпит. Вот сейчас зрители ждут от тебя еще что-нибудь такое. Ну, что можно? Ну, наверное. Давайте кадриль сыграем. Дай жару, Владимир Николаевич. Так, волжская кадриль. Ну, а на Такое торжествах, Владимир Николаевич, вот где-то... Да столько, такие конечно, ой, столько Самый я... первый, наверное, самый уважаемый Я год. столько прошел. Да Всегда с нет, гармошечкой. я же... Свадебки, ничего. Свадьбы играл раньше, потом я все, отказался. А вот на День Победы что-то пробовал, приглашают на такие большие Ну да, обязательно, праздники, к ветеранам. Обязательно, И, да. наверное, есть что-нибудь в репертуаре. Разучил Да, что-нибудь? Нет? есть. Ну как разучил? Я ее давно играл. Солдатская тема у тебя. Да? Да. А, вот. Это Казакова, баянист такой был, Казаков. Он ездил по всему миру. Да. Услыхал, значит, я так раз гляжу, ну-ка, надо попробую. Я тут же раз ее переложил. Как-то вот оно само получается. Я сам удивляюсь. Ну, хорошая музыка, она сразу вот, Да, пальчики встают, да. и голова начинает работать. То, что понравилось. Это называется музыкальная картинка «В путь». Давайте послушаем. сыграем.
Вы знаете, вот Примерно. берет меня гордость, что я знаком с такими людьми, как Николай Вевчарук, как Володя Лобачев, Я гордость как берет, потому что Николай. Потому что вот люди простых профессий, там сварщик, тракторист, значит, и так далее, но умеют себя подать раз. никто не верит, что я сантехник, что я живу в таком вообще. Вот. таком И так городе. сыграть, что другой баянист или там музыкант, наверное, не сыграл бы. Дорогие друзья, вот спасибо вам, Как он что вы играл. к нам на программу выбрали время, приехали, потому что наши зрители должны знать вас в лицо, потому что это настоящее народное искусство. Спасибо за то, что вы продолжаете этим заниматься, несмотря на года, там, значит, на какие-то проблемы семейные и так далее. Дай Бог вам здоровья. Здоровья Не вам. бросайте это дело, потому что вот нужно, зрителям нужно не только Южного Урала, а всей России, я считаю, это очень полезно и очень важно, чтобы послушать ваше творчество. Спасибо большое вам. Спасибо вам, что Вот вы есть. коротка передача наша. Мы не успеваем послушать. Хочется послушать что-то еще в вашем исполнении. Я думаю, сегодняшняя встреча была не последней. И мы с удовольствием вас пригласим в очередную передачу. А вы пишите нам. Адрес у нас очень простой. 454-113. Город Челябинск. Площадь Революции 4. Программа «Искры камина».